Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, хорошей, доброй песни, гармошки, баяна. В эфире очередная передача по письмам. Здравствуйте. И сегодня у нас, как всегда, на столе очень много писем. Они рассортированы, все прочитаны, и мы с удовольствием ответим на все вопросы и на все ваши поздравления в этой программе. Пишет вам Денисова Антонина с просьбой поздравить с 80-летием двоюродного брата Кондратьева Сергея Анатольевича. А про себя пишет, что ей исполнилось уже 81 год. Есть еще просьбы выслать кассету. Дорогие друзья, уважаемая Антонина, у нас, к сожалению, нет кассет. Сегодня вся страна перешла на CD, DVD-диски. Мы бы с удовольствием вам выслали. Но проблему можно решить. Запомните телефон, мы созвонимся и вопрос этот решим. 278 95 15. 278 95 15. Это письмо пришло от Бредихиной Нины Дмитриевны из села Писклово Якутского района Челябинской области. Письмо очень большое, очень интересное. Я фрагментами зачитаю вам. Спасибо вам за этот труд, за душевность, за знакомство с по-настоящему талантливейшими людьми. После каждой такой встречи радость. А какая молодежь есть у нас? Ну где бы мы их увидели, если бы не ваша передача? Допустим, трио «Цветень» показали в передаче «Играй гармонь». Но там как-то походя, а у вас основательно. До сих пор звучит в душе их песня «Спит вода». А встреча с новосибирским ансамблем, их прекрасной солисткой, ее зовут Александра Трушина, ансамбль называется «Вечерка», руководитель Антон Заволокин. Чудными песнями. При ее очаровании, таланте, истинно русская скромность, сдержанность, красота движений. А Танечка Пермякова, пожалуй, к ней тоже можно отнести все эти слова о новосибирской солистке. И уже совершенный восторг вызывают танцы школьников. Но это образцовый ансамбль «Барабушки». Ну, это не сказать, что все там школьники, конечно, это сборный коллектив, но это очень профессиональный коллектив. Великолепно сочетаются песни Митрофановны с их танцами. Вы, Сергей и Геннадий, сами замечательные музыканты, умеете раскрыть и показать талант ваших гостей. Мы любуемся вами и гордимся, что у нас в Челябинске на ОТВ есть такая передача. И вот Нина Дмитриевна просит поздравить с 80-летием своего мужа, Бредихина Александра Алексеевича. У мужа день рождения 18 октября. Мы всегда благодарны вам, друзья. Пишите, мы читаем, мы любим получать такие письма. Предлагаем вам послушать тоже хорошую песню в исполнении прекрасного коллектива «Бедовые ребята». Кстати, у «Бедовых ребят» юбилей грядет. Они 25 лет им на сцене ДКЖ 12 ноября в 12 часов будет их сольный концерт. Поэтому мы ждем вас на юбилее этого прекрасного ансамбля. «Бедовые ребята». Надоело до смерти чужое, а душа болит, с тоски сгорит. Снова кличет полюшко ржаное, да горбушки и деревенский крыш, да родное ветхое подворье, да колодец старую плетня, да к святым причисленные двое, мать с отцом родившие меня. А за окном смородина, а за окном рябина, и много мне родина, я толкнешь чужбина. И кто-то скажет родники, давай не разлюбила, и угости смородина. Нахлебался горя я до черта, надоело душу распылять. Где ж та деревенская девчонка, что тогда не смел я целовать? Разбежались в нашей жизни тропки, разлетелись дальние края. Так
скажи, зачем с надеждой робкой вновь стучу в твое окошко я? А за окном смородина, а за окном рябина, вино поднимет родина, и оттолкнет чужбина. И кто-то скажет, родненький, да не разлюбила, и угостит смородиной и сладкою рябиной. Надоело до смерти чужое, а душа болит, с тоски сгоришь. Снова кричит Полюшка жалое, до горбушки деревенских крыш, да родное редкое подворье, да колодец старый у плетня. Да к святым причисленные двое, мать с отцом, родившие меня. А за окном смородина, а за окном рябина, вино поднимет родина, и оттолкнет чужбина. И кто-то скажет, родненький, да не разлюбила, не угостит смородиной и сладкою рябиной. 19 ноября исполняется 82 года Рыженковой Марии Александровны из Челябинска. Поздравления, добрые слова в ее адрес написали ее соседи Галина Степановна и Екатерина Константиновна с улицы Салтыкова, 7. А вот это тоже электронное письмо от Абилиевой Татьяны. Но, к сожалению, здесь нет адреса, даже города нет. Иногда такое бывает в электронных письмах. 21 октября нашей маме Зуевой Татьяне Федоровне исполняется 90 лет. Любим, ценим и верим. Сила духа крепка, и как мама и бабушка ты нам нужна. Дети, внуки, правнуки, зять и знакомые. Вот столько народу поздравляют Татьяну. Еще одно электронное письмо. Уважаемая телепередача «В гостях у Митрофановны». Пишут вам из Казахстана, села Басколь. Мы бы хотели поздравить нашу маму Гончарову Надежду Федоровну с днем рождения. Ей исполняется 64 года. Вы для нас умная и мудрая женщина. С уважением, ваши сыновья, снохи, внуки и родственники. Кутинова Нина Николаевна из Челябинска просит поздравить с днем рождения свою маму Федотову Анастасию Петровну. 6 ноября ей исполняется 94 года и подругу Сидинкину Марию Васильевну. Ей 15 ноября будет 71 год. А также просит поздравить детей с годовщинами свадьбы. Крутиковых Евгения и Елену 21 ноября и Сергея с Мариной 24 ноября. Будьте счастливы, дети мои, любите друг друга. Вот такое письмо. Геннадий Михайлович и Лидия Григорьевна Шаповаловы. Просим поздравить с юбилеем Шаповалову Людмилу Евдокимовну. 8 ноября ей исполнится 80 лет. Песней из репертуара Ольги Ивановны Мохиной. Большое спасибо вам за ваши письма. Мы с удовольствием присоединяемся к вашим поздравлениям. И для вас звучит хорошая песня. Смотрим и наслаждаемся. Вспоминаю домик наш за рекой. Как живешь ты, родная, ты мне сердце открой. К нежной, ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю.
Я живу на границе, где полярная мгла. Ветер в окна стучится, путь метель замела. Нежной, ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Над моим изголовьем наклоняешься ты, и смотрю я с любовью на родные черты. К нежной, ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Нежной, ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. К нежной, ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Это письмо с огромным приветом от семьи Смотровых из Приморского края, город Спасск Дальний. У нас огромная просьба поздравить моего мужа Смотрова Николая Владимировича с днем рождения. 5 ноября ему исполнится 59 лет, а 12 ноября нашему старшему сыну Смотрову Максиму Николаевичу исполняется 39 лет. Семья Смотровых, Ирина Анатольевна, сыновья Максим, Лева, невестки Елена, Олеся, внуки Артем, Ярослав. Вот приятно читать такие письма, где в семье все хорошо, дружно. С удовольствием всегда ждем вашу программу, пишет нам кочерга Лидия Андреевна из города Миас. И просит поздравить с юбилеем Никитенко Нину Григорьевну и с днем рождения Артышеву Ирину Петровну и ее внучку Анну Игоревну. Пишет вам Уфимцева Нина Васильевна из Полетаева с большой просьбой поздравить мою подругу Черепанову Зинаиду Петровну с юбилеем. 20 октября ей исполнилось 70 лет. Это добрейшей души человек. Подруги лучше нет на свете. И потому тебе одной желаю солнцем быть согретой и зацелованной луной. Вот такие теплые слова передает подруга Нине Васильевне. Мы вас всех поздравляем и предлагаем вашему вниманию выступление ансамбля «Сельские зори». Город Воронеж. Шел я вечером домой, повстречался вдруг с кумой. Мне кума дала намек, погуляем, куманек. Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего ж ты лиха, так недолго до греха. Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего ж ты лиха, так недолго до греха. Намекнула кумушка, озорную думушку, приходи, мол, вечерком, побалуемся чайком. Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего ж ты лиха, так недолго до греха. Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего ж ты лиха, так недолго до греха. Я держу себе в уме, чё это надо на куме? А если в душу посмотреть, ее чаем не согреть? Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего ж ты лиха, так недолго до греха. Ой, кума ты, кумушка, озорная думушка, да чего
Вот это письмо пришло от Ивановой Валентины из города Сим. Вот почерк у некоторых людей такой вот творческий, что даже не совсем понятно, поэтому мы вот часто с Геннадием Ивановичем разгадываем эти фамилии и имена. И поэтому, если вам не тяжело, оставляйте, записывайте здесь свои номера телефонов, чтобы можно было позвонить и уточнить, как правильно, где ударение сделать, как правильно произнести фамилию. Валентина просит поздравить свою подругу Кириченко Надежду с юбилеем. Ей 5 ноября исполняется 65 лет. Прошу вас поздравить нашу дорогую мамочку, бабушку, прабабушку Малясову Тамару Сергеевну из деревни Зуевка Октябрьского района. С днем рождения, 22 октября, ей исполнилось 76 лет. Дочь Елена и вся наша семья. А вот это электронное письмо, причем такое красивое, вот с букетом тюльпанов, с яркой цветной открыткой, пришло к нам из Северо-Казахстанской области, села Явленка, это Казахстан. 24 сентября самой лучшей мамочке и жене Капустиной Галине Михайловне исполняется 55 лет. Просим поздравить ее хорошей песней. Муж Капустин Юрий и дочь с зятем Овчинниковы Ирина и Дмитрий из города Красноярска. Я живу в городе Копейск, а мама моя в Пашнино 3. Ей исполнилось 75 лет. Зовут ее Вересова Ираида Григорьевна. Всю жизнь она работала дояркой. Поздравьте, пожалуйста, мою мамочку с юбилеем и включите какую-нибудь песню из репертуара дуэта «Рассвет». Наверное, уместно было бы включить песню «Мама», которая есть в репертуаре этого коллектива. С удовольствием предлагаем к вниманию вам эту песню дуэта «Рассвет». «Мама». Помню песни мамы, помню ее сказку, помню ее руки и тепло, и ласку. Помню, как сестренке бантики вплетала, сизою голубка с нами ворковала. Мама, мама, свет в моем оконце. Мама, мама, ты как лучик солнца, свет тепло души твоей сохраню навек. Мой любимый, самый главный в жизни человек. Жизнь такая штука, как у всех бывает. Подрастают дети, дом свой покидают. Остается мама, ждет письмо, звоночек, и вздыхает тихо. Где же дочь, сыночек? Мама, мама, свет в моем оконце. Мама, мама, ты как лучик солнца, свет тепло души твоей сохраню навек. Мой любимый, самый главный в жизни человек. Ты прости, родная, скоро я приеду. Мы за чашкой чая поведем беседу. Обниму за плечи милую свою. Больше всех на свете я тебя люблю. Мама, мама, свет в моем оконце. Мама, мама, ты как лучик солнца, свет тепло души твоей сохраню навек. Мой любимый, самый главный в жизни человек. Пишет вам Мелехина Тамара Анатольевна из поселка Кременкуль. В октябре-ноябре у нас много именинников. 21 октября Татьяна Анатольевна Саввина, сестра, поселок Исаулка. 18 октября племянница Ольга Олеговна Петерс, город Новосибирск.
21 октября Роза Романовна Федорова из поселка Кременкуль. 3 июля Нина Одищева, город Челябинск. 2 ноября сношенница Зоя Ивановна Мелехина, поселок Кременкуль. А 4 ноября сегодня мы поздравляем саму Тамару Анатольевну с днем рождения. Вот столько много. Мы, конечно, присоединяемся ко всем этим поздравлениям наших земляков и желаем всем здоровья и долгих лет жизни. Но сегодня у всего Кременкуля праздник. Еще одно письмо из города Копейска. Это письмо от Никитиной Ирины Ивановны. Мы хотим выполнить ее просьбу и поздравить Ирину Ивановну с юбилеем. 9 ноября ей исполнилось 50 лет. Следующее письмо пишет вам семья Козыревых и Абрамовых из деревни Устьянцево Еткульского района. Живет в нашей деревне фельдшер Колесникова Хамида. В любое время обращаются к ней больные люди, и она всем помогает. Кому укол поставит, кому таблетку даст, окажет первую медицинскую помощь. 31 октября Хамида празднует юбилей. 3 ноября юбилей будет отмечать еще одна наша приятельница Вера Ивановна Важенина. Поздравьте от нас ее хорошей задушевной песней. Еще одно электронное письмо пришло вот совсем недавно, несколько часов тому назад. Хочу поздравить свою любимую бабушку, Пестову Тамару Гавриловну, Брединский район, поселок Заозерный. Ты самая лучшая и любимая для нас. С днем рождения! Спасибо вам за ваши письма. И, конечно же, мы с удовольствием включаем в нашу программу хорошую задушевную песню. Песня называется «Гармонь бедовая» в исполнении народного ансамбля «Калина» из города Самары. У ансамбля «Калина» предстоит большой сольный концерт в Челябинске, несколько концертов даже, один из которых 12 ноября, в воскресенье, в 12 часов дня во Дворце культуры железнодорожников. Мы вас ждем и будем очень рады видеть на этом концерте. Где гармонь, там круг пошире, там и песня, там и плясок на Волге и в Сибири. Гармонисты первый класс. Гармонь бедовая, эх, новая, на меху узорчик игры рассказывай, эх, рассыпай новый переборчик. Кто сказал, гармония ходит в моде электроника, и посмотри, живет в народе русская гармоника. Гармонь бедовая, эх, новая, на меху узорчик игра рассказывай, эх, рассыпай новый переборчик. Гармошечка, игрушечка, играй веселей, моя душечка. Гармошечка, игрушечка, играй веселей, моя душечка. Гармонь бедовая, эх, новая, на меху узорчик играй рассказывай, эх, рассыпай новый переборчик. Играй рассказывай, эх, рассыпай новый переборчик. Спасибо, дорогие друзья, вам вот за такие теплые письма, за ваше отношение к программе и к ведущим. Все больше и больше приходит электронных писем. И, конечно, я хотел бы вам напомнить адрес электронной почты, если вы будете пользоваться этим видом связи. 1obl.ru
Вот на эту электронную почту вы можете присылать свои письма в электронном виде. Но живые письма лучше, эмоциональнее, теплее, настоящие. Пишите настоящие письма, советую. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «В гостях у Митрофановны». Митрофановны.